Всем привет! Сегодня 1 февраля. Сегодня очень важный для меня день. Я нахожусь на рыбалке. Сегодня окончание нерестового запрета на налима. Рыбачу на стук, сижу в палатке Чебоксарской ГЭС. Смотрим. Я пытаюсь поймать, а вам приятного просмотра. Проверим наживку. Вот такая вот мормышка, внутри шарик, червяки, дендробены и креветка. В общем, вот как-то вот так все это выглядит. За бортом минус 3,5 градуса. Посмотрим, сколько в палатке покажет. Повесим датчик вот сюда за фонарик. Работает очаг, печка. В палатке довольно-таки жарко. Видно, во мне 26,9 пишет. Сижу без куртки. Ничто не стесняет движения. В общем, так. Вот и тень появилась. Опа, вниз идет. Надеюсь, сейчас будет поклевка. Фух, наконец-то. Наконец-то. Опа. Вот такой вот хорошенький попался. Фух. Как долго я тебя ждал, блин. Время 2 часа. Наконец-то долгожданный налим попался. Фух, я аж даже от неожиданности не знаю, что сказать. Эмоции переполняют. Такой еще он хорошего размера. Сейчас покажу. Вот в корыте лежит. Наверное, под килограмм точно есть. Может, побольше. Надеюсь, еще что-нибудь попадется. Есть еще один. Вот он, давай, только не сойди. Опа. Ух ты. Супер. Наконец-то. Ух, тише, приятель. Прошло буквально 10 минут. И вот еще один. Фух, супер. Время 3:20. Также все 2 налимчика. Такая вот у меня обстановка тут. Не знаю, уже в сон клонит, насколько еще терпения хватит. Но пока еще буду рыбачить. Настроение приподнялось после того, как поймал. А то уж совсем грустно было. Я сегодня, кстати, не один. Сегодня со мной еще Сергей. Он бегает тут вокруг да около. Он поймал только одного. Люди вот мимо проходят, палатки. Тоже вроде как неважно по разговорам. Как-то так.
Вот подошла на сегодня моя рыбалка. Время уже 6 час. В итоге 2 штуки. С разницей примерно в 10 минут попались около 2 часов ночи. Поклевка еще одна была где-то 4:30. Стащила креветку. Подержал немножко и не подсек. И в общем ушел вместе с креветкой. Ну, вот такой вот итог у меня. Да, вот таких вот, если относительно руки смотреть, налима приятных. Сезон, можно сказать, у меня только начинается. Буду еще, надеюсь, ходить рыбачить именно на эту рыбу. А сейчас всем пока. Спасибо за просмотр.